Welcome to this webinar on Prakriti. And I'm going to look at Prakriti from a more deeper understanding. Apart from many common notions, people have many ideas about Prakriti. And in our discussion, we look at how we can get a deeper understanding of this Ayurvedic concept. Of course, this is an introductory webinar, so we cannot go so really deep. But it's more about highlighting what are the essential things that we need to know to get a complete understanding of Prakriti that we will discuss. Всем здравствуйте, намасте, добро пожаловать на наш вебинар, который посвящен Пракрити. Мы попытаемся разобрать более глубокие инсайты, касающиеся Пракрити. Безусловно, у каждого из вас, кто присоединился сегодня к нам, есть некий базис, некое понимание того, что такое Пракрити. Но мы попытаемся копнуть еще глубже. Конечно, мы понимаем, что это лишь вводный вебинар, и уж совсем глубоко нам не получится все изучить. Но мы попытаемся пройтись по необходимым ключевым точкам, которые действительно важны на пути к пониманию, к определению Пракрити. So some misconceptions are there regarding Prakriti. When we talk about Prakriti, most people think about Dosha Prakriti. And when we think about Dosha Prakriti, the common understanding is that there are just three body types, Vata, Pitta and Kapha. So everybody is either Vata, Pitta or Kapha. And another misconception is that there are two types of Prakriti, physical and mental, Dosha and Manasa. So these are all incomplete views about Prakriti. Prakriti is not just Dosha Prakriti. Prakriti is not just Manasa and Dosha Prakriti. And Prakriti is not just about dividing human beings into Vata, Pitta and Kapha. Говоря о Пракрити, есть некие заблуждения или ошибочные мнения. Самый главный, наверное, миф, который витает вокруг Пракрити, что Пракрити ограничивается исключительно Доша Пракрити. Понимание. Когда речь заходит уже о Доша Пракрити, то еще одно ошибочное мнение заключается в том, что все утверждают, что есть всего три типа организма. Вата, Питта, Капха. То есть либо Вата, либо Питта, либо Капха. Иначе никак. И еще одно заблуждение заключается в том, что есть два типа Пракрити. Физическое и ментальное, то есть доша и манаса Пракрити. Это все некие незаконченные, неполные мнения. Пракрити не ограничивается исключительно ватой, питой и капхой. Пракрити не значит лишь доша Пракрити. И Пракрити – это не только два типа, физическое и ментальное. So, Prakriti is actually multidimensional. So, which means that it's not just Vata and Pitta and Kapha or Sattva, Rajas, Tamas. There are broadly two categories on the basis of which we look at Prakriti. So it means there are many ways, many types of Prakriti, not just Dosha Prakriti. And one category highlights what is common between individuals, and one category highlights what is unique to each individual. So Prakriti is looking at what is common as well as what is unique to each between individuals. Понятие Пракрити действительно многостороннее. Это не только лишь вата, питта, капха, сатва, раджас, тамас. Широко можно разделить, конечно, Пракрити на две категории. Но вообще в целом можно сказать, что есть огромное множество типов Пракрити. И мы сейчас не ограничиваемся исключительно дошечной Пракрити. Одна категория, вот мы сказали, да, широко две категории. Первая категория показывает или указывает на то, что нас объединяет. Вторая же категория подчеркивает то, что делает нас уникальными, то, что нас отличает друг от друга. So, if you look at Prakritis, which tell us how we are similar to each other, there are five such Prakritis. So we are similar because of our ethnicity. We are similar because of our familial inheritance.
We are similar because of the place in which we are living or born. We are similar in our behavior when we are exposed to the same weather or climate. And we are similar when we are in a particular age. So these are all also considered in Ayurveda as Prakriti. Что нас объединяет? Какие критерии Пракрити мы все вместе разделяем? Какие критерии универсальны? Этническая принадлежность – это некое семейное наследие. Это место, в котором мы проживаем или родились. Это временной фактор, наше поведение, наш образ жизни, который схож зачастую, исходя из погодных условий, климатической зоны проживания. Это возраст и наше поведение, наш, опять же, образ жизни в определенный отрезок времени, возрастной отрезок. So this is important to know because dosha prakriti, for example, people having one common ethnicity, people with different ethnicities, even though they are all vata prakriti, it will be different. Like an African vata prakriti will be different from an Indian vata prakriti, will be different from a Russian vata prakriti. This is also important to know. Because the ethnic inheritance actually will change their disposition. So a Vata person's behavior, because he is living in Africa, is born in Africa, will be a little different than, you know, somebody with Vata Prakriti in Russia. So it will be very difficult to understand this if you don't bring in ethnicity also. With ethnicity, we can explain why one Vata person is different from another Vata person. Это очень важные моменты, которые действительно помогают объяснить разницу между, например, людьми разной этнической принадлежности, несмотря на то, что объединять их всех будет вата-тип конституции, но житель Африки вата-типа, житель Индии вата-типа и житель России вата-типа между собой все втроем будут колоссальным образом отличаться. Поскольку действительно этническая принадлежность, место проживания, определенный вклад в изменчивость Пракрити вносит. И это будет очень сложно идентифицировать у людей, например, у жителя Африки вата-конституции, отличить от жителя России вата-конституции, если мы не углубимся вот в эти моменты, в эти тонкости этнической принадлежности, места проживания. Similarly, family. Because of the difference in, you know, family background, Vata Prakriti persons born into certain families will also have some family traits. And so they, so this is why within Vata Prakriti itself you can see a lot of variations because ethnicity, family, the place where they are living, like somebody living in Siberia and some others living in other parts of Russia, because of the influence of the place, they will express their behavior a little differently. So it is not enough just to look at the dosha dominance of an individual. We have to consider all these factors also. То же самое касается семьи, семейной наследственности, которая играет тоже важную роль. Определенным образом, конечно, человек вата конституции будет в себе нести отличительные семейные черты, которые присущи исключительно их семейной линии. И, соответственно, между двумя людьми вата конституции, но из разных семей, будут тоже отличия. Касаемо места или территории проживания, даже внутри одной страны, казалось бы, люди с одной и той же вата, берем как пример конституции, проживающие в Сибири или проживающие в любом другом регионе, они будут отличаться поведенчески, образом жизни, некой внешней экспрессией. То есть недостаточно идентифицировать исключительно доминирование дош. Здесь важно учитывать все критерии, которые мы перечислили ранее. So while the other prakritis make us common to each other, that people having same ethnic prakriti will be very similar,
That is why we are able to say, oh, these are Russians, these are Americans, these are Africans, these are Indians, these are Chinese, because it's their common prakriti. But what makes us unique? So physical constitution determined by tridoshas and mental constitution determined by trigunas make us unique. Мы разобрались в том, что нас объединяет, какие признаки, черты, на основании чего мы можем различить людей, которые проживают на одной территории. Мы понимаем, чем объединены все люди, проживающие на территории России, Америки, Африки, Индии, Китая. Да, они действительно разделяют общие черты. Но что же нас делает уникальными? Наоборот, что нас отличает друг от друга? Физическая конституция предопределена или объясняется тридошами, ментальная конституция определяется тригунами. So you can see here, this is the whole spectrum of prakriti. It's, you can see here, ethnicity prakriti is called jati prasakta, family prakriti is called kula prasakta, prakriti according to the place is called deshanupatini, according to time is kalanupatini, according to age is vayonupatini, and according to each individual, it is called pratyatmaneyata, which is of two types, sattva and dosha. И вот весь спектр пракрити, всеобъемлющий, этническая принадлежность джати прасакта, семейная кула прасакта, пракрити, которая определяется местом дешанупасини, временем каланупасини, сезонность, возрастом ваюнупасини и, наконец, пракрити, которая индивидуальна для каждого человека, пратьятманьята, и она бывает двух типов, сатва и доша. So this is the overall picture of prakriti in Ayurveda. This is what I want to introduce in our class today. Это целостная схема пракрити, которую я как раз-таки хотел поделиться на нашем сегодняшнем занятии. And let's look at this again. So you can see here that according to Ayurveda, prakriti is determined by the interplay of genetics, epigenetics and individual. So ethnicity and family represent genetic influences. Place, time and aging represent epigenetic influences. And then we have body and the mind representing the individual influences. So when all these three things come together, then there is prakriti. Еще одна всеобъемлющая картинка, которая отображает как раз-таки формирование пракрити. Есть три сферы влияния на пракрити: генетика, эпигенетика и некие личностные моменты. Итак, доша, согласно аюрведе или пракрити, формируется на основании генетических факторов, этническая принадлежность, семейное наследие, эпигенетический фактор, к которому относится место деша, время кала и возраст вая, и индивидуальные, личные, к которым относится ум, сатва и, конечно же, тело, это дошечная составляющая. So what is prakriti? Prakriti means the first creation, which means the basal state of the individual at the time of conception. So every individual has a basal state to which we will keep returning. When we are acting, we are moving away from our basal state. And after that period of activity, we will all come back to our basal state. So the basal state, it's a state of normalcy. The best state of stability that any individual can be in. So prakriti is defined as the basal state to which the organisms keep coming back when there is a fluctuation. So my prakriti is my optimal state, the best state in which I can be healthy. So each person has their own optimal basal state. And restoring that, bringing your body back to that state is the key to creating good health. Итак, что такое пракрити? Пракрити – это первичное творение, исходя из корней слова. Это некое базовое состояние человека в момент зачатия. Это то базовое состояние, состояние нормы, это лучшее состояние стабильности
в котором человек себя может ощущать. То есть, согласно аюрведе, пракрити – это то базовое состояние, к которому организм будет беспрестанно тяготеть в моменты каких-либо отклонений, колебаний, нарушений. То есть, есть моя пракрити. Это мое оптимальное состояние здоровья, оптимальное состояние нормы, к которому я неизменно должна стремиться для того, чтобы поддержать свой организм в нормальном состоянии. И, соответственно, восстановление этого базального состояния и есть ключ к здоровью. So what is dosha prakriti? So the configuration of the tridoshas at the time of conception, at the time when the sperm and ovum fuses, this is what we call as tridosha prakriti. So if all doshas were balanced, there could be only one prakriti, but that is not the case. Since how can imbalance, see, this is a question that we are asking. Imbalance of doshas actually cause disease or vikriti. So how is it that imbalanced doshas are creating prakriti? Should not balanced doshas be creating prakriti? So will people with dosha prakriti, will they not be sick because they don't have doshic balance? So the very idea of prakriti in Ayurveda seems to be that of doshic imbalance, because only one prakriti has doshic balance, tridosha prakriti. All other prakritis have doshic imbalance. So that's a question. Что такое доша пракрити? Это набор тридош в момент зачатия, в момент, когда сперма соединяется с яйцеклеткой. И если все доши сбалансированы, если бы все доши были сбалансированы, тогда бы существовала одна единая пракрити. Но поскольку такое редко случается, когда есть тридошечная пракрити, и у всех пракрити разная, соответственно, мы делаем какой вывод? Что дисбаланс дош создает пракрити или естественную врожденную конституцию. Но это само себе как будто бы противоречит, ведь мы все время говорим о том, что наоборот, человек заболевает из-за дисбаланса дош. Соответственно, как понять, как разобраться в этом вопросе, потому что очевидно, что именно дисбаланс дош, то есть их разное соотношение, влияет в конечном итоге на врожденную пракрити. So, prakriti means natural state, whereas dosha prakriti is formed by dominance of particular dosha. So, naturally the question arises, how can increased doshas create a natural state? Will not individuals with preponderance of doshas be sick at birth itself? Which means vata prakriti has an imbalance of vata dosha, pitta prakriti has an imbalance of pitta dosha, and kapha prakriti has an imbalance of kapha dosha. So will they not be sick? How can you call it prakriti or natural state? Возможно ли вообще доша пракрити? Пракрити означает естественное природное состояние. И, естественно, доша пракрити формируется через доминирование определенных дош. Но как увеличенные доши, доминирующие доши могут создавать то самое естественное природное состояние? Не будет ли это состояние считаться болезненным для индивида, поскольку мы имеем дело с преобладанием какой-то одной из дош? То есть у нас в теории как это должно быть? Если вата пракрити, то мы имеем дело с дисбалансом ваты, потому что вата увеличена. Или, например, питта пракрити перед нами. Соответственно, дисбаланс питты наблюдается. У капха пракрити дисбаланс капхи, поскольку она увеличена. Соответственно, мы можем говорить о том, что человек болен, а не имеет такую врожденную пракрити. So there is a discussion in a book called Rasavaisheshika Sutra. This is very interesting. And the validity of the very concept of prakriti is being questioned in this book. The basic question is that imbalance of doshas creates vikriti or disease, not prakriti or health.
So this book is asking that question, and I want to bring that for discussion so that we can deepen our understanding of Prakriti. What we understand as Prakriti is an imbalanced state of doshas. So it is not creating Prakriti, but rather it is creating Vikriti. That is the question. В тексте, который зовется, или книга «Раса Вайшешика Сутра», ведется дискуссия на эту тему. Это очень интересно. Интересная дискуссия по поводу достоверности самого вообще, самой концепции Пракрити. И в данном тексте задаются вопросом. Дисбаланс дош создает ведь викрити, то есть состояние заболевания, но никак не Пракрити и состояние здоровья. То есть как мы можем говорить о том, что дисбаланс дош является врожденной Пракрити или состоянием здоровья? И это действительно очень интересная дискуссия. So the Rasa Vaisheshika Sutra then makes an important distinction between increase and derangement of doshas. So that is the important point. Increase is different from derangement. Increase of dosha is called bahulya, and derangement is called uchraya of the doshas. So doshas are increasing morning, afternoon, evening, but we are not getting sick because kapha is more in the morning, pitta is more in the afternoon, and vata is more in the evening. But this does not mean that we will get sick in the morning, afternoon, and evening. So increase of the dosha is not a problem. Only derangement of dosha is a problem. И в той же самой книге «Раса Вайшешика Сутра» и дается пояснение или ответ на этот вопрос путем различия или проведения черты между понятиями увеличенной доши и расстройства доши или раздраженной доши. Увеличенное состояние доши очень сильно отличается как раз-таки от расстройства доши. Увеличенная доша зовется бахулья, а нарушение расстройства доши – учрая. Соответственно, доши увеличиваются в течение дня и меняют свое доминирование капха с утра, питта днем, а вата вечером, в зависимости от сезонных циклов также. Но это не значит, что они нарушаются, что они раздражаются. Это просто увеличение, которое характерно для них. Это не значит, что мы заболеваем каждый раз, проснувшись с утра, потом далее днем и вечером. У нас разные заболевания. Это вообще не проблема, увеличение доши. Проблема – это когда доши уже раздражаются, нарушение идет. So Prakriti is created by increased doshas, not decreased dosha. This is a very, very important point to understand. An increased dosha does not create a disease until it becomes deranged. So we can come to the conclusion that derangement of doshas at the time of conception will cause disease or vikriti and not Prakriti. So it is not a deranged dosha that is creating Prakriti, but an increased dosha. И важный вывод, который следует. Пракрити создается через увеличенные доши, но никак не через больные, страдающие, раздраженные доши. Как раз-таки с этой точки зрения мы можем сделать следующий вывод, что уже раздраженная доша в момент зачатия будет провоцировать развитие заболевания или викрити, а не пракрити. А просто увеличенная доша как раз-таки формирует пракрити, и это совершенно не является проблемой. So prakriti causes susceptibility to disease, but not disease itself. So prakriti is caused by increase of a particular doshas, can cause susceptibility to disease, but not disease itself. So vata prakriti people may have a predisposition to develop some diseases, but they are not sick already. So each vata prakriti, pitta prakriti, kapha prakriti, because they are caused by increase of a particular dosha, they are at a risk for certain disease, but they are not sick. If you are sick at birth, it is not prakriti, it is vikriti. Prakriti действительно может провоцировать некую восприимчивость к заболеваниям, но не само заболевание как таковое.
Действительно, некоторые доши будут склонны к развитию определенных заболеваний. Почему? Потому что это самое... некоторые пракрити, прошу прощения. Почему? Потому что эти пракрити созданы изначально природно увеличенной той или иной доши, которая, в свою очередь, безусловно, будет теперь уязвима перед определенными заболеваниями той же самой природы. Но это не значит, что человек уже болен этим данным заболеванием. Нет, просто есть некая склонность к развитию этих заболеваний. So why dosha dominance does not harm the individual when it creates a prakriti? So there is also a discussion as to why dosha dominance as a time of formation of prakriti is not harming the individual. So answer is just a poisonous worm is not affected by the poison it carries. So the dosha configuration that forms prakriti, even though it is not balanced, does not harm the individual. A snake does not die by its own poison. So even so, the prakriti doesn't affect that individual. Ну и еще один вопрос логичный, который всплывает. Вот это доминирование дош на стадии создания пракрити, да, почему никоим образом не вредит индивиду? Такая дискуссия тоже в классических текстах велась. Ведь процесс формирования пракрити, мы уже выяснили, он идет через процесс доминирования той или иной доши, соответственно, ее возрастание, увеличение. Ну и ответом послужила такая метафора, что ядовитый червь или ядовитая змея никоим образом себе не наносят вред этим ядом. Вот то же самое и дошечная конфигурация. В момент формирования пракрити, несмотря на то, что она может быть действительно не сбалансированной, никоим образом не вредит индивиду. So purpose of knowing prakriti is to compensate and mitigate risk. So why should we know one's prakriti? It is because we have to be careful. If I am vata prakriti, if I am not careful, I may be able to get some diseases more easily. So if I can compensate, I can prevent from getting that disease. So if I'm a pitta prakriti, I must follow some precautions so that I don't get certain types of diseases. So that is the purpose of knowing a prakriti. When you know prakriti, you can prevent your susceptibilities. You can prevent your susceptibilities from becoming full diseases. В чем вообще заключается смысл и цель узнавания пракрити, идентифицирования пракрити? Цель главная заключается в том, чтобы компенсировать возможные заболевания и неким образом их смягчить, спрофилактировать риск. Мы уже поняли, что определенные пракрити из-за той самой уникальной конфигурации дош будут уязвимы перед конкретными заболеваниями. Соответственно, чтобы их спрофилактировать, мы будем придерживаться определенных неких правил, установок для того, чтобы с легкостью эти проблемы обойти, или если же они все-таки неким образом настигнут нас, с легкостью с ними справиться. То есть вата пракрити будет свою профилактику соблюдать, питта пракрити свои меры предосторожности будет иметь и так далее. So physical constitution can be compensated, but we cannot change it. You know, we can compensate the physical constitution, but not change it. Касаемо физической конституции, мы уже прояснили, что компенсировать ее определенными установками, образом жизни, мерами предосторожности можно, но вот изменить ее, поменять ее нельзя. So by physical constitution, we cannot change it, but we cannot alter it. But by doing compensation, we can reduce the limitations of physical constitutions to a great extent. Мы уже выяснили, что физическая конституция никоим образом не может быть изменена, но компенсировать ее некие недостатки или ограничения можно, соответственно, улучшив тем самым качество жизни. On the other hand, mental constitution can be altered. Like if you are born tamasic, you can change, you can become rajasic, or you can even become sattvic.
So mental constitution is more possible to change. В свою очередь, ментальная конституция может, ее можно действительно изменить. Если человек рожден с тамасичной ментальной конституцией, она может поменяться и на раджасичную, и даже в том числе на сатвичную. То есть в отношении ментальной конституции она более гибкая, податливая. Prakriti means only a tendency for disorder or own disorder. Yes, it is correct. Prakriti is only a tendency for disorder. If so, what if a child is born sick? If a child is born sick, it's vikriti. It's not prakriti. If you are with, if there is no vikriti, you will not be born sick. You will be born with a tendency for sickness. That's all. По поводу вопроса в чате, правильно я поняла, что доши, формирующие пракрити, не могут быть расстроенными. Они только могут иметь тенденцию к расстройству. Как объяснить, что иногда ребенок уже рождается больным? Да, вы все верно поняли. Пракрити – это лишь тенденция, это лишь некая склонность к нарушению. Если ребенок рождается больным, это викрити. На пракрити само по себе не провоцирует состояние болезни. So mind is evolving, body is disintegrating. This is the difference. The mind is always evolving. It is going from tamas to rajas to sattva. So as we grow up, we can overcome our tamas, we can overcome our rajas, and we can increase sattva. But body is going towards destruction. So the prakriti cannot be, it will only get worse as you age. So you have to do all the actions necessary to manage your body so that you don't become too sick. You can manage very well if you know your prakriti. You can prevent from being ill, but you cannot change your physical prakriti. By bringing tamas and rajas, you know, in control, by increasing your sattva, you can bring big changes in your personality. So Ayurveda says, manage your body, transform your mind. Тело распадается, в то время как ум эволюционирует, если говорить по отрезкам времени в течение жизни. В этом самое важное и главное отличие. Мы с нашим умом на протяжении всей жизни можем работать и конфигурировать его неустанно. Из тамаса можно перейти в раджас, далее в сатвичность, и чем больше сатвичности мы будем возделывать, тем легче нам будет идти по жизни. С телом, с физическим, так не получится сделать. Оно в этом плане более ригидно, нежели ум. С возрастом наша физическая составляющая только ухудшается, что, безусловно, естественно. Но можно на разных этапах времени, на разных возрастных отрезках неким образом модифицировать свой образ жизни, в целом свой подход к жизни, для того, чтобы лучше наше физическое справлялось с вызовами возраста. Но поменять его уже мы не сможем никогда. Это возможно только в отношении ума или ментальной составляющей, тамас и раджас. Если взять под контроль, то и пестовать, возделать сатвичность, то тогда с течением времени, с возрастом нам будет действительно легче. И Аюрведа в отношении этого говорит, что необходимо поддерживать тело и трансформировать манас, ум. So let's look at physical constitution. Physical constitution is dosha prakriti. Actually, there are seven basic possibilities of dosha prakriti. Single dosha types, or what we can call as extreme types, are three. Dual dosha types are three, and balance type is one. When all three doshas are increased, there is no prakriti, there is only prakriti. So we have balanced prakriti, there is dual dosha prakriti, and there is single dosha. Если говорить о физической конституции или доша пракрити, есть семь базовых конфигурации доша пракрити. Единый доша-тип или чистый доша-тип, еще его можно назвать. По-другому его зовут предельным типом. Их, соответственно, три. Это чистая вата, чистая питта, чистая капха. Это понятно. Дуальный тип конституции. Их тоже три. И сбалансированный тип. Понятно, что он один. Вот получается семь базовых
конфигураций. И важно отметить, что мы не говорим о пракрити, когда все три доши находятся в дисбалансе. Это уже будет викрити. So as a question, when is prakriti formed? It is formed at the time of fertilization, when sperm and ovum unite. So Pavel Ivanushko has asked that question. Павел, вы задали вопрос, какой момент формируется пракрити? При оплодотворении или еще до этого момента? Пракрити формируется в момент оплодотворения, когда сперматозоид и яйцеклетка соединяются. So single dosha prakriti is nowadays referred to as extreme prakriti. If you have only one dosha, then you are called extreme prakriti. Actually, all three doshas are functioning, but one is dominating. So typical signs of a single dosha are seen. But it's important to note that the other two doshas are also functional in such individuals, though not dominant. So out of the three single dosha prakritis, vata is the least desirable. Pitta is moderately desirable and kapha is the most desirable. Vata is the most susceptible because vata dominance reduces your immunity and strength. Pitta is moderately desirable because that also leads to faster metabolism and aging. Kapha is most desirable because kapha dominance gives you more immunity and slow aging. Vata dominance leads to quick exhaustion of resources, lifespan and strength. Kapha dominance helps in preserving lifespan, resources and strength. So only the characteristics of single dosha prakritis are described in the texts. Actually, dual or complete balanced prakritis are not described. We have to guess. И говоря о чистой доша пракрити, которая в наши дни зовется как предельная пракрити, действительно, типичные признаки той самой чистой доши всегда визуализируются. Однако важно помнить, что другие две доши, они тоже функционируют у таких людей с предельной пракрити, несмотря на то, что они не доминируют, но они все равно присутствуют. И из трех таких чистых доша пракрити вата считается наименее удобоваримой, питта средняя и капха наиболее желанная. Почему так? Потому что вата, доминирующая конституция, она действительно очень измождающая, очень быстро расходует ресурсы организма, сокращается продолжительность жизни, снижается выносливость, иммунная система быстро истощается. Капха, доминирующая, она, наоборот, помогает сохранить продолжительность жизни, увеличить, ресурсы поддерживает, выносливость организма. Питта, о питте мы говорим, что это нечто среднее, но тем не менее, питта тоже очень быстро расходует ресурсы организма. Питта характерна быстрым метаболизмом, соответственно, и процесс старения ускоряется. И, соответственно, важно отметить, что только как раз-таки характеристики чистых или предельных доша пракрити описаны в классических текстах. Дуальные и сбалансированные конституции не описаны. Здесь мы только должны сами догадываться, сами с ними работать. So coming to dual dosha prakriti, these are, you know, generally considered to be undesirable. And commonly, we are seeing more people today are dual dosha prakriti because that much care is not taken at the time of conception or fertilization. Today, conception happens more by chance rather than by choice. So because it's not in the right timing or in the right condition, there are more doshas increased at the time of conception. So it is easier to manage a single dosha dominant prakriti compared to dual dosha dominant. It will be challenging to balance two doshas at the same time. So people with dual dosha prakriti are having a little bit more challenge to stay healthy. Classical texts do not describe the characteristics of dual dosha prakriti. They are said it is mixed. So you learn about single dosha prakriti and then you guess what is, you know, a dual dosha prakriti. Дуальная доша пракрити.
И говоря о дуальной конституции, в общем смысле она считается наименее желательной, но в современном мире все больше людей встречается именно с дуальной конституцией. Почему? Потому что именно процессу зачатия, моменту оплодотворения не уделяется должного внимания. Очень часто сейчас оплодотворение происходит волей случая, то есть случайно, а не запланировано. И в этот момент действительно не отдается должного внимания состоянию ДОЖ родителей, больше ДОЖ увеличено в момент зачатия. Стоит отметить, что действительно справиться с чистой ДОШ-пракрити в момент каких-то отклонений легче намного, чем с дуальной конституцией. Очень сложно сбалансировать две доши одновременно, не раздражая их между собой в этот момент. И для дуальной конституции действительно намного сложнее сохранять состояние здоровья и поддерживать его. В классических текстах не описываются никакие черты дуальных дош. В классических текстах есть только чистая конституция, а все остальное считается смешанным типом. И далее это уже человек сам должен разбираться и идентифицировать признаки. So the balanced prakriti is the most desirable and ideal, but it is not possible to ensure that the child is born with a balanced prakriti. И по поводу сбалансированной пракрити. Сбалансированная пракрити считается, конечно, самой желанной и идеальной, но невозможно это спрогнозировать. И невозможно быть на 100% уверенным, что вновь родившийся ребенок, новорожденный, действительно имеет ту самую желанную сбалансированную пракрити, поскольку очень много факторов влияет на формирование той самой пракрити. So, if a child is born in Vikriti, how to understand? When the Vikriti is treated, you can understand. After that, you can understand it. After... Mm-hmm. After the vikriti is treated, or while treating also you can understand the prakriti, depending on response to the medicines, we can make a guess of that. И вот в продолжении вопроса, если ребенок рождается больным, это его викрити, как определить его пракрити тогда? Возможно ли докопаться до истинной пракрити вообще? Когда есть два способа, когда викрити будет излечено, тогда можно уже заняться пониманием пракрити. Либо в момент лечения, отслеживая то, как реагирует организм на терапию, мы можем выявить стабильные черты пракрити, стабильные признаки. Change in mental prakriti means, so in a vata person will be having too much fear, too much fickleness, unsteadiness. When they become sattvic, they are that will be under control, but not completely gone. I will be explaining this a little later. Как изменение ментального пракрити влияет на физическое пракрити, задает вопрос Ольга в чате. Мы об этом поговорим позже на сегодняшнем занятии, в презентации это будет. Ну вот, например, для ваты очень характерно страх, постоянное смятение, некое, то есть реагирование печалью. Если сатвичность возделывать, то эти стабильные проявления, характерные для ваты, можно взять под контроль. When the mind is controlled, the body also gets into... So, to some extent, when your mind is... mental prakriti is transformed, then you can have a better management of your physical prakriti. Через прогресс манаса мы можем улучшать состояние тела? В некоторой степени, отвечает доктор, когда действительно мы берем ум под контроль, ум расслабленный, ум в покое, доши действительно тоже становятся спокойнее в значительной степени. Prakriti cannot be understood in one consultation. We have to see, when you ask many questionnaires, how have you been in the last... Not, you must not ask, how have you been in the last few days. How have you been in the last 5 years? That is a better understanding of your prakriti than what you were in the last few days. Mm-hmm. And usually it is a family doctor that
who knows the patient more deeply can assess the prakriti. In one consultation, it is a little difficult. You can make a guess, but after two or three consultations only, you can have a better idea. Одной из наиболее частых проблем, задает вопрос Ирина, оказывается, объяснить человеку, как нужно отвечать на вопросы, чтобы определить его конституцию. Обычно люди описывают текущее состояние. Подскажите, пожалуйста, как это можно решить? Но действительно, пракрити, пишет доктор, нельзя определить вообще за одну консультацию. В вопросниках очень многие отвечают, как они себя ощущают за последние несколько дней. Правильнее человеку объяснить, что он должен отвечать не за последние несколько дней, а за последние 5 лет описывать состояние и отвечать на вопросы с точки зрения последних 5 лет. А очень хорошо, конечно, с этим может справиться семейный врач, семейный доктор, который давно уже ведет человека, знает о нем очень многое. И вот такому человеку можно доверить оценку пракрити. Ну, вновь, на одной из консультаций можно лишь какие-то догадки, предположения выстроить по поводу пракрити человека, а уже на второй, на третий действительно можно приблизиться к истинному ответу. So I am answering questions here. We may not be able to explain everything, so I hope, because there are way too many questions. Вопросов много, доктор пытается ответить на все. Если пракрити формируется в момент оплодотворения, получается изначально все зачатые здоровы. Не может быть сразу же с оплодотворения сформировано искажение. Доктор отвечает письменно. Если искажение происходит позже, то это уже викрити. Пракрити – это основа, которая формируется в самом начале жизни, на зачатках. Many questions are very similar. See, prakriti is best assessed in a disease-free state. When you have disease, it will be a little challenging. There may be a bit of a confusion. Как определить пракрити, чтобы не попасть под влияние проявления викрити, спрашивает Эдуард. Викрити значит болезнь. Соответственно, во время оценки пракрити никакого состояния заболевания, болезни не должно быть. Человек не болеет из-за пракрити. Соответственно, пракрити лучше всего оценит состояние полностью свободным от болезней. So when a person already has vikriti, it's difficult to assess prakriti, but not impossible. You can ask questions, but it may take a little longer for you to assess. It may not be so easy because the vikriti is dominant. And as the vikriti begins to reduce, and as you see the patient's response to treatment, you can get a better understanding. Оценить пракрити в момент доминирования викрити действительно сложно, но не невозможно. Соответственно, с течением болезни, как только викрити будет отступать и доминирование будет снижаться, можно начинать больше вопросов задавать человеку, можно смотреть на то, как отвечает организм на терапию, и через эти признаки также характеризовать и выявлять пракрити. When the child, it's very difficult to have a balanced prakriti child. Many factors influence the formation of prakriti. But if you are planning and taking good diet, Ayurvedic pregnancy counseling, conception counseling, we can try to get more balanced prakriti as possible. Итак, возвращаясь к нашей беседе. Очень много факторов действительно влияет на формирование пракрити. И серьезные дисбалансы, те самые, когда мы говорим, что ребенок рождается уже с викрити, их можно избежать через спланированную беременность, через аюрведическую специальную программу, которая посвящена правильному зачатию. The childhood period is not so good for assessing prakriti. According to many, we can only have a hypothetical assumption of the prakriti. Many Ayurveda doctors make a final judgment of prakriti only when they reach adulthood. Because in childhood, there can be so many, you know, it's still under development. So it is a little bit more challenging to study in child. And under adulthood, which age we mean?
Yeah, when they become full adult, ACT. Отвечая на вопросы, детский период можно оценивать для определения пракрити с рождения до 15-20 лет. Детский период лучше, в детский период, точнее, лучше пракрити не определять, поскольку очень много разных моментов будет влиять на достоверную оценку. Наиболее желательный – это период уже достижения зрелости, полового созревания в том числе, вот, начиная с 18 лет, когда человек уже считается взрослым. Yeah, there are many questions. Astrologically, I'm not very expert in that. I have never used astrology to assess prakriti. I use only clinical methods. And it is very difficult to say percentage-wise. We cannot measure prakriti in percentage. По поводу астрологического пракрити, доктор не работает с определением пракрити астрологическими способами. И в целом он считает оценку пракрити в процентном соотношении неверным способом. So factors, see, many factors affect the formation of prakriti, condition of uterus, diet of the mother, actions of the mother, seasonal variations, imbalances in the parents. So it's very difficult to get a balanced prakriti. Очень много факторов влияет на формирование пракрити. Это состояние матки, то есть утробы матери, это питание матери, это ее образ жизни, сезонные отклонения и дисбаланс обоих родителей. Again, many questions about astrology. I am not using astrology, so I do only clinical assessment. Про астрологию уже выяснили. С астрологией доктор Рам не работает, поэтому только клинические обследования. So if the karma is very strong, even whatever you do may not help. It may, they may still have some illness. We cannot do anything about it. But 70-80% of the karma we can change by doing actions. Если карма сильная, то изменить уже практически состояние будет невозможно, именно состояние викрити. Оно неизбежно. Доктор, we can proceed with the presentation, and in yes, case we have some time here, we will answer the question. Otherwise, are over, and we are still alone. Yes. So these are the prakritis: sama dosha, kapha dominant, pitta dominant, vata dominant, kapha pitta, vata pitta, and vata kapha. Градация базовых семи доша пракрити. Сама доша – это состояние сбалансированное. Капха – доминирующая, питта – доминирующая, вата – доминирующая, это чистые. И далее дуальные – капха-питта, вата-капха и вата-питта. So single dosha prakritis can be further subdivided on basis of degree of dominance. Vata – high dominant vata, vata – moderate dominant, vata – mild dominant. So in this way we can subdivide. And subdividing more is actually helpful to get a better understanding of how one individual is different from the other. Еще дополнительные чистые доша пракрити, каким образом их можно идентифицировать, есть дополнительная подкатегоризация, которая действительно помогает еще больше углубиться в конституцию человека. Вата, это как пример, да, если мы берем чистые доша пракрити, то вату можно характеризовать еще и как сильно доминирующую, умеренно доминирующую и с легкой доминацией. И действительно, это помогает еще больше понять и классифицировать пракрити человека. Подобная классификация может быть проделана и для капхи, и для питы, естественно. So we can also bring more fine-tuning. Vata pitta, pitta vata prakriti, vata kapha, kapha vata, pitta kapha, kapha pitta, vata pitta equal dominance. So by this we can subdivide. This is very useful clinically, but you know, we don't have a scale or an instrument to measure exactly. This is through clinical experience. Еще дополнительный дуальный доша пракрити, также есть дополнительная детализация по дуальной доше. Вата питта, питта вата. То есть как они взаимоменяются. Вата, капха, капха, вата, питта, капха, капха, питта. И также могут две доши в одинаковом количестве доминировать.
вата, питта, вата, капха, капха, питта, между ними знак равно. Действительно, такие подкатегоризации, они очень упрощают жизнь, и это было бы прекрасно уметь их идентифицировать, но нет каких-то действительно достоверных для этого инструментов, только на основании клинических исследований, то есть клинических наблюдений. See, if surgery and transplants are done, Prakriti will get affected, it will be masked. So that is not a, we cannot judge Prakriti in people who have, so some people with pacemaker, you cannot judge their heart. If you are tampered with your body, then your Prakriti cannot be easily assessed. Елена, ваш вопрос с удалением желчного пузыря. Доктор отвечает, что оценка Пракрити у тех пациентов, у которых были удалены какие-то органы, либо, вот тоже в пример доктор приводит, стоит кардиостимулятор. То есть есть какие-то изменения, да, от первичного, изначального природного состояния, и уже Пракрити определять сложнее. So we have to account for what that difference and then assess Prakriti. You have to imagine with gallbladder and without gallbladder, account for that change, and then you have to assess. Now, generally, we can say single dosha, three basic types, nine subtypes based on degree of dominance. Dual dosha, three basic types, nine subtypes based on mutual dominance. And so in this way, you can create so many divisions of Prakriti. Если... Ну вот, продолжая отвечать, если есть какое-то вмешательство, да, в природное состояние тела, то нелегко действительно определить Пракрити. Пракрити оценивается с легкостью, легче у человека, чьи органы не были удалены. Они сохранены в изначальном виде. И далее продолжаем нашу беседу, закрепляя, да, все типы Пракрити. Чистая доша Пракрити – три базовых типа, девять подтипов в зависимости от уровня или степени доминирования. Дуальная доша – три базовых типа и девять подкатегорий в зависимости от взаимного доминирования. И есть еще дальнейшие подкатегории в зависимости от степени доминирования. There is a misconception that we are treating Prakriti. Prakriti is not being treated. We are treating Vikriti in a disease. We have to adjust the treatment to the Prakriti. So in a child, even if we don't know the Prakriti, doesn't mean we cannot treat the Vikriti. So we have to have a guess of this could be the Prakriti of the patient. But Vikriti you can assess. You are treating the Vikriti in a way that it is suitable for the Prakriti of the person. So in a child, you know that your Prakriti assessment is not accurate. But nobody treats Prakriti. Prakriti is only managed. We are treating Vikriti. Если невозможно определить Пракрити ребенка, то как его лечить? В этом нет ничего невозможного. Мы не лечим Пракрити, мы лечим Викрити. Пракрити можно постараться определить, но просто будет, оценка будет недостаточно точной. Можно сделать предположение, на основании этих предположений начинать лечение и смотреть, как на него реагирует организм. И в зависимости, отталкиваясь от этого, делать свои выводы по Пракрити. Пракрити – это лишь один из факторов лечения. Лечим мы Викрити, не Пракрити. We can also classify Prakriti on the basis of the dominant gunas. You know, so Vata Prakriti with Ruksha Guna, Pitta Prakriti with Ushna Guna, Pitta Prakriti with Tikshna Guna. Prakriti можно также еще категоризировать на основании доминирующих гун. У Вата Пракрити чаще всего доминирует Рукша Гуна, у Питы Ушна Гуна, у Капхи доминирует Сникдха Гуна. So guna analysis is the key to deeper understanding of dosha prakriti. We have to identify the guna. So I will just, there is no time to discuss all the gunas in detail, but in the next three slides I will just show you which gunas are dominant for which doshas. На самом деле анализ гун – это еще один ключевой момент к более глубокому пониманию и анализу доша Пракрити. Сейчас на следующих слайдах мы посмотрим, для какой Пракрити, для какой доши характерны какие гуны. So you can see here gunas of Vata Prakriti, Rukshala, Lakhu, Chala, Bahushi, Grashi, Taparusha, Vishada. So they based on the various dominance of each of these gunas, you can have different degrees of Vata Prakriti.
Для вата пракрити характерны гуны, перечисленные на слайде: рукша, лакху, чала, баху, шигра, шита, паруша, вишада. И в зависимости от их, опять-таки, превалирования, тоже можно идентифицировать вата пракрити. Some people do not know what is a guna, but unfortunately we don't have much time to elaborate. We had a course separately on gunas earlier. И для тех, кто не знает, что такое гуна, поступил вопрос. У нас нет времени, к сожалению, разбирать, что такое гуна. У нас есть отдельный курс по гунам, как раз-таки с доктором Рамом. So, like, for example, hot, cold, dry, wet, these are all the gunas. So, pitta prakriti gunas are ushna, tikshna, drava, visra, amla, katu. Горячий, холодный, сухой, маслянистый – это все качества, это и есть гуны. Гуны питта пракрити – ушна, тикшна, драва, висра, амла, кату. Gunas of kapha prakriti are snigdha, manda, slakshna, stimita. So kapha prakriti will be heavy, you know, slimy, then cold, slow. These are all gunas that you will see in a kapha prakriti person. Гуны капха пракрити, их много, они перечислены на слайде, но в основном капха пракрити будет тяжелая, вязкая, маслянистая, холодная, медленная. So doshas prakriti will also influence agni. So pitta will increase agni, kapha will decrease, vata will increase and decrease. Vata pitta people will mostly have increased agni. Vata kapha people will have less agni. Pitta kapha will have medium strength. Пракрити также влияет и на состояние агни. Доши выступают регуляторами для агни. Питта увеличивает агни, капха снижает. Вата действует двунаправленно. Она может увеличивать и снижать агни. Вата питта в основном увеличивает. Вата капха в основном снижает агни. Питта капха действует средне, умеренно. So bowels are also influenced by doshas. Vata causes drying up and constitution. Pitta causes liquefaction and loose motion. Kapha is neutral. When vata is dominant, there is constipation. When pitta is dominant, there is loose bowel. When kapha is dominant, bowel is normal. In kapha vata dominance, it is vata kapha dominance constipated. Vata pitta and kapha pitta, it is loose. In balance of doshas, it is normal. But this is there is a tendency by prakriti, but diet and climate also can influence your bowel to some extent. Как пракрити влияет на состояние перистальтики? Как работает ЖКТ, кошта? Тоже кишечник зависит напрямую от дош. Вата в основном иссушивающе действует и провоцирует запор. Питта провоцирует понос, капха нейтрально действует. Когда доминирует вата, всегда будет наблюдаться запор. Когда доминирует питта, будет понос. Когда капха доминирует, перистальтика нормальная. При вата-капха будет запор. При вата-питта, капха-питта, понос. При балансе дош, соответственно, кошта в нормальном состоянии. Но мы говорим лишь о склонности, о тенденции. Конечно, питание и климатические условия будут влиять также. So you can see prakriti also influences temperature tolerance. So hot and dry climate, kapha and vata kapha will be tolerant. Vata pitta and pitta will be intolerant. Kapha vata and vata will be somewhat tolerant for hot and dry. Hot and moist, vata will be tolerant. Pitta, pitta, kapha, kapha pitta and kapha will be intolerant. And vata kapha will be somewhat tolerant. Cold and dry, pitta, pitta kapha and kapha pitta will be tolerant. Vata will be intolerant. Kapha vata will be somewhat intolerant. Cold and moist, vata pitta is tolerant. Kapha, kapha vata and vata will be somewhat tolerant. So by looking at the tolerance of the temperature also, you can get some idea about your prakriti. Prakriti влияет также на непереносимость или непереносимость температурного режима. Жаркий и сухой климат. Терпимо реагируют капха и вата-капха. Непереносимость проявляет вата, питта и питта. Отчасти терпимо капха-вата и вата. Далее, горячий и влажный. Терпимо вата. Не переносит питта, питта-капха, капха-питта и капха. Отчасти переносит вата-капха. Холодный и сухой.
климат. Терпимо. Питта, питта-капха, капха-питта не переносит вата, отчасти переносит капха-вата. И холодный и влажный температурный режим терпимо для ваты-питты, а отчасти переносит капха, капха-вата и вата. So, prakriti influences sleep. Vata has sleep disruptions, difficulty to maintain sleep. Pitta will have insomnia. Kapha will get deep sleep. Vata Pitta will have severe insomnia. Vata Kapha irregular sleep, and Pitta Kapha will have good sleep. So, depending on this sleep patterns, also we can, to some extent, guess the dominance of the prakriti. Как прокрити влияет на качество сна? Вата. Вата спит плохо, прерывисто, очень сложно поддержать непрерывный сон. Питта страдает бессонницей, капха, сон глубокий. Вата питта – серьезные бессонницы. Вата капха – тоже нерегулярный сон, а питта капха спит хорошо. How prakriti can also influence weight. Vata difficult to gain weight. Pitta does not lose or gain weight. Kapha difficult to gain weight. Vata Pitta lose weight easily. Vata Kapha moderate weight. Pitta Kapha moderate ability to gain weight. So these are all various simple parameters we can check to understand the prakriti. Как прокрити влияет на паттерн сброса и набор или удержание веса? Вата сложно набирает вес. Питта не набирает и не теряет вес. Капха наоборот, им сложно сбросить вес. Вата Питта теряет вес с легкостью. Вата капха умеренный вес удерживает. Питта капха умеренная способность набирать вес. Это такие различные, небольшие, простые достаточно подсказки, по паттерны, по которым тоже можно отследить и идентифицировать стабильные признаки прокрити. So when we study dosha prakriti, we find that many psychological traits are attributed to dosha. Kapha is said to have a positive effect on the mind and a sattvic effect. But Kapha is actually made of prithvi and up, which are tamasic. Pitta is having, Pitta Prakriti people will be more intelligent and, very good in talking, because this is due to sattva and rajoguna of Agni Mahabhuta. Vata has a very negative effect on the mind. Many tamasic characteristics are attributed. So mentally, the Kapha is said to be more stable. Pitta is very intelligent. Vata is said to be very unstable. Психологические черты также прослеживаются через влияние доша пракрити. Как правило, капха считается наиболее стабильной ментально, психологически, оказывает позитивный эффект на ум, сатвичный эффект. Это объясняется тем, что капха сделана из притхи и ап, которые тамасичны по своей природе. Питта больше отвечает за интеллект, за мастерство речи. И это тоже объяснимо из-за сатва и раджа гуны, агни махабхуты, которые превалируют у питты. Вата оказывает негативный эффект на ум, очень много тамасичных характеристик присущей ваты, которая по своей природе еще и раджасична. So doshas and trigunas influence psychological traits in different ways. The doshic influence is instinctual. Triguna influence is conscious. Suppose you are vata prakriti, your first response will be fear. The first response comes from dosha. But then you become conscious. If you are sattvic, then you will be able to control that fear. If you are tamasic, then your mind will also increase that fear. So if you are a vata tamas, you will be more fearful. If you are a vata sattva, you will not be so fearful. So doshic influence is instinct, triguna influence is conscious. Доша и тригуны влияют психологически по-разному. Доша влияет инстинктивно, дошечное влияние инстинктивно проявляется, а влияние тригуны сознательное. Ну, например, перед нами человек вата пракрити. Страх – это будет его первый ответ на некий вызов извне. И вот эта первая, первичная реакция, она исходит из доши.
А доша – это инстинктивная реакция, за это отвечает доша. Далее включается сознательность. Если человек более сатвичный, то он сможет взять под контроль свой страх. Если он более тамасичный, то ум, наоборот, еще больше увеличит этот страх. So doshic influence on the mind is more like a reflex, a knee-jerk reaction. First impulsive reaction to a situation. Vata will react with fear, sorrow, lust. Pitta with anger and aggression. Kapha with joy or depression. If kapha is positive, joy. If kapha is negative, depression. This is instinctive. То есть дошечное влияние на ум проявляется больше как рефлекс. То есть рефлекторная реакция, первая импульсивная реакция на ситуацию. Для ваты характерны страх, печаль, вожделение. Для питты – злость, агрессия. Для капхи, если капха в позитивном ключе ситуация, то реагирует блаженством. Если в негативном ключе ситуация, то депрессией. So those who have not developed their minds well are controlled by their body. That is why we have to improve our mental constitution. So the more you are developed mentally, the more conscious you can become, the more you can control the impulses of your doshas. That is why Ayurveda says that we must manage our body and then transform our mind so that we can be in better control of ourselves. So that is a brief overview. То есть необходимо оперировать все-таки сознательно. Те, кто еще не развил достаточно свой ум, не могут контролировать те самые дошечные импульсы. Именно поэтому мы говорим о том, что нужно возделывать ментальную конституцию. В зависимости от того, как, в каком состоянии доминируют три гуны, так ум и будет реагировать на дошечные вызовы. То есть доши и тригуны могут как аннулировать действия друг друга, так и наоборот стимулировать действия друг друга. И поэтому Аюрведа говорит, что тело мы поддерживаем, а ум мы балансируем. И это все на сегодня, говорит доктор, что было сказано, что хотелось сказать по данной теме. Благодарим всех вас за внимание. Благодарим доктора за интересную лекцию. Thank you so much, Dr. Ram, for the brilliant and interesting lecture. So, namaste. Thank you. Thank you. Namaste. You answered most of the questions. Yes, yes. I think all the questions are answered. Thank you so much. На все вопросы доктор постарался ответить. Благодарим вас всех за внимание, за то, что присоединились сегодня к нам. Намасте.